from the Bible says, give honor to him, whom honor is dear, what does he get? I think as we invite your papa to share the word with us. Amen. Всех вас. I bless you, all of you. Amen. Потому как один Господь, Иисус Христос, Он всех нас объединяет. Because our Lord Jesus Christ, He unites us in one family. Независимо от нашей конфессии, деноминации. And in spite of our denomination. Независимо от нашего цвета кожи, национальности, культуры. In spite of our colors of skin, culture. Один Иисус Христос живет в наших сердцах. Only Jesus Christ lives. Only Jesus Christ lives in our hearts. И Он Спаситель наш. And He is our Savior. И апостолы говорили. Apostles said. Что ни в коем другом нет спасения. And we have no any salvation in anybody. Нет другого имени под небом. And we have no another name under heaven. Это имя Иисус Христос. And the name is Jesus Christ. И Он великий, прославленный в наших судьбах. And He is great and glorified in our lives. И сегодня я воздаю Ему славу в собрании святых. And I say, and I glorify Him in the meeting of saints. Благословляю Бога и благословляю те страны, с которых вы приехали. I bless God and also I bless countries from which you came. Amen. Пусть Бог благословит ваши семьи, ваших родных, ближних. May the Lord bless you, your families, your relatives, your friends. Они за вас переживают, конечно. They think about you. Вот, и пусть Бог здесь вас очень сильно благословит. And may the Lord bless you here very much. Amen. И чтобы когда вы вернетесь в свои уже страны, народы, чтобы вы по-доброму вспоминали и Россию, и благословляли, и молились. And when you return to your countries, you will remember Russia and how to pray for them, and how you had blessings. Разные люди везде есть, в разных странах. Нет плохого народа, есть разные люди, плохие и хорошие, разные люди. There are a lot of people, and all people are different. Мартин Лютер говорил очень... Мартин Лютер Кинг. Мартин Лютер Кинг said. Что он говорит, у меня черная кожа, но у меня белое сердце, говорит. He said that I have black skin, but I have a white heart. Потому что оно омыто кровью Иисуса Христа. And my heart is bleeding by Jesus Christ's blood. Но я знаю многих белых, у которых белая кожа, но черное сердце, не омытое кровью Иисуса Христа. But I know many white people. Whose skin is white, but their heart is black, and their heart is not bleeding by Jesus Christ. Потому что Бог смотрит на наши сердца. Because God looks at our hearts. И я пережил Бога в раннем детстве. And I knew God in my early childhood. Мне было 12,5 лет. I was 12 and a half years. Я заболел и умер. And I was sick and I even died. Двустороннее воспаление легких, пневмония. И врачи не смогли спасти меня. Because I had pneumonia of two sides, two lungs. И я был перед Богом. And I was before God.
Я вырос в семье атеистической, неверующей, совершенно никак не верующей. My family was atheistic, and my parents were unbelievers. В советское время наша семья вообще не знала никакого Бога, никак не знала Бога. Because we lived in Soviet period, and this period was atheistic, and nobody knows God. Если другие семьи, некоторые были хотя бы немного религиозны, то наша была совершенно безрелигиозной семьей. For example, we had some families, and they had some, and they were a little religious. But as for my family was fully atheistic. И когда я даже за секунду до смерти я не знал вообще, что Бог существует. And it was one second before my death, I did not know God. Но Он есть. But God is. И Он простил меня. And God forgave me. Я не знаю почему. And I don't know why. Наверное, потому что Он добрый. I think that maybe he is kind. God is good. Yeah. He is very good. All the time, very good. Я его люблю. And I love him very much. Он дал мне жизнь. He gave me life. Я вернулся в мое тело. I returned to my flesh. И я постепенно заходил в самого себя и полностью одел свое тело снова на себя. And I, step by step, I went to my flesh. И я был исцелен. And I was healed. Мои родители не могли поверить. My parents could not believe. Я пытался с ними говорить о Боге. I tried to tell them about God. Они не знали о Боге ничего. They knew about God nothing. Но они думали, что это просто совпадение, что я снова ожил. And they began to think that it is a coincidence. That I'm alive. Врачи говорили, как бы скрытый резерв организма какой-то открылся, как будто. And the doctors said that it is some additional reserve. Но никаких резервов уже у моих не было на самом деле. But as for me, I knew that I had no any reserves. Бог дал мне новую жизнь. And God gave me a new life. И все это все эти годы, что я живу на этой земле. And all these years during which I live. Я живу с благодарностью ему. And I live with thanks to him. Бог мне дал супругу. God gave me wife. Он нам дал 6 детей. And we have got 6 kids. Да, так что у нас 3 мальчика, 3 девочки. We have 3 boys and 3 girls. God. И один внук уже есть. And we also have got one grandson. So now I'm a grandpa. Мне это очень нравится. And I enjoy. Но когда, но это чудо Божье тоже. But of course I want to say it's God's miracle. Потому что когда мы с супругой только собирались еще пожениться. When we, my wife and I, we are going to marry. Я ее очень любил. And I was in love with her very much. Она, кстати, тоже похожа на черную девушку. And she is looking like a black girl. Такой тип лица. Она белая, но тип лица такой вот. She is white, but she has such a type of face. Да, да, да. Похожа на мулатку. She is looking like mulatto. Да, да. Вот, но у нее была проблема.
But she had some problem. У нее была врождённая аномалия, матки как таковой не было, она была в зачаточном состоянии. And she had some egg with her tomb. Yes, in whom it was a woman's disease. And this tomb was very little. Very little. То есть она была зачаточной, вообще не развита. It was not, the tomb was not developing. Вот, и врачи говорили, что никакого зачатия вообще не может быть даже в помине. And the doctor said that you can't have any kids because she has this Врачи говорили, что вы можете пожить пока так для себя, а потом кого-то усыновить, удочерить. And the doctor said that you can live alone, and then you can adopt some kids. Но я слушал врачей, но я не принимал это. Вот как будто бы это говорят о ком-то другом, не обо мне, как будто это говорят, не о нас. And then I listened to the doctors, but I thought that maybe they say not about us. Жив Бог. And but God is alive. И мне это нравится очень. Когда мы живем с Богом, мы обречены на сверхъестественное. And it is amazing, but when we live with God, we can have a lot of miracles. Yes. И моя супруга, она забеременела. And my wife was pregnant. Врачи отказывались верить в это вообще. And the doctors could not believe. Но по мере роста ребенка росла и матка, и все развивалось в ней внутри. And the kid was growing inside. And her tomb was developing. Она сама рожала. And she gave birth herself. И сами рожали на шестерых всех. And then after one kid and then second kid and so and she gave a birth to everyone herself. С первыми двумя врачи просто были в недоумении. And when two kids appeared, and the doctors were very surprised, even in shock. Они говорили, это невозможно вообще. And they said that it is impossible. Но когда жена уже с третьей беременности, ну что, остановилась уже в больнице? But when my wife came to the hospital, to the doctors, with the third kid. Врач сказал, у них все может быть вообще. And then the doctor said that everything is possible with them. А там спросили, значит, а кем муж работает? Ну, батюшка, священник. У них все может быть. And they also said, and who is your husband? She said that he is a bishop. Everything is possible with them. Вот. И я знаю, что не потому, что бишоп, потому что крестьянки. But I know that it is not that I am bishop, but it is because of the Lord Jesus Christ. Аминь. Потому что Бог наш живой. Because God is alive. И Он, не знаю, как добрый волшебник какой-то. Вот к чему Он прикасается, все это оживает вообще. Все живое становится. And it is amazing that God, if He touches to normal people, and everybody can be alive. Вот место Писания хочу вспомнить. Может быть, можно вывести, да? Can you show here the place from scripture? Евангелие от Иоанна 11:25. The gospel from John 11:25. Can you show? Иисус сказал. Jesus said. Я есмь воскресение и жизнь. I am the resurrection and the life. Аминь. И верующий в меня, если умрет, оживет. He who believes in me will live. Amen. Я люблю имена Господа нашего. And, разные имена Его, в которых Он открывает свою сущность. I love our Lord and I
I love his different names. Но однажды я полюбил вот этих два его имени. Resurrection and the life. And воскресение и жизнь. And once I loved two words, resurrection and the life. Два имени его. Two names. Он есть воскресение. He is resurrection. И он есть жизнь. And he is the life. Он хочет, чтобы все люди спаслись. And he wants all people to be saved. Это как воскресение. It is like resurrection. И он хочет, чтобы мы достигли познания истины. Это жизнь. And he wants us to learn the truth. И он в наших судьбах есть воскресение и жизнь. And he is in our lives, resurrection and the life. Я понял так, что независимо, чем мы занимаемся, где мы живем. And in spite of everything, where we live, where we work. Он есть воскресение и жизнь. Будь это в личной жизни твоей, семейной жизни. In spite of all this. He is the resurrection and the life. And in spite of of our personal life or our families. В твоем бизнесе. In your business. Во всем, чем ты занимаешься вообще. In everything in which you are busy. И в 2003 году это стало моим откровением, моей ремой. And in 2003, this was my revelation. Я вообще реформатор православный. Orthodox Reformed Church. До 96 года я был традиционным православным священником. Until 1996 I was традиционным, обычным православным. I was traditional Orthodox priest. И двое наших первых детей, кстати, родились здесь, в Рязанской области. And the first two kids were born in Rязань. Так что Рязань для меня город особенный. So Rязань is a special city for me. Здесь в 91 году, в 92 я был священником. And in 1991, 92 I was a priest. I served as a priest in Rязань. Вообще мое служение началось в 88 году. Получается 30 лет тому назад. And my ministry started in 1986. Да, ровно 30 лет назад. So 30 years ago. До того моя жизнь была жизнь художника. Я вообще художник по своей специальности. And before my ministry as a priest, I was an artist. Артист. Я мой язык был это живопись, особенно пейзажи. And my language was painting, pictures, and I enjoyed to paint picturesque. И в 88 году я стал церковнослужителем. And in 1988, I became a priest. И служил до 96 года как традиционный православный священнослужитель. And I served as a traditional Orthodox priest until 1996. Да, и в 96-м я по идейным соображениям вышел из традиционной церкви православной. And in 1996 I stopped to serve as a traditional Orthodox priest. Я стал реформатором. And I became reformation. И если реформация — это восстановление церкви. Reformation, it is возрождение. Возрождение, о. It is a revival of church. Revival, да, yes.
Ясно. Мне нравится именно revival, да. Значит, это воскресение церкви и жизнь церкви. Revival means resurrection and the life of church. Я люблю вас, братья и сестры. I love you, my dear brothers and sisters. Христос в наших сердцах, и Он посреди нас сейчас. The Christ is in our hearts, and the, Jesus is now among all of us. Когда Бог выводил свой народ из Египта, when the Lord took his people from Egypt. Помните так? Let's my people go. Ой, это неподражаемо. Я так обожаю просто это. I do this песня. Это моя любимая пасхальная песня вообще. I do this song, and it is my favorite song in Easter. Пасхор. Истра, оно больше как язычество, как название. Я английский не знаю, так, но уже... I don't know English, but... Но слуху немного, термины. Я некоторые слова знаю, некоторые песни знаю. I know some words and I know some songs. Ну это Let My People Go, это прям это я прям балдею. Обожаю просто вообще эту песню. Let My People Go. I adore this song. И сегодня Бог, Он тот же самый. And today God is the same. И сегодня Бог приказывает не фараону земному, а дьяволу приказывает: отдай моих людей. And today God orders the devil and said to him. Give me my people. Тогда был Моисей, сейчас Иисус Христос, и Он выводит на свободу. Then Moses was, but now Jesus Christ is, and he wants to give us freedom. И Он действительно освобождает. And really he releases us. И в 2003 году для меня это было знамением. Одно событие произошло, стало для меня знамением. And in 2003 this year was very remarkable for me. Я тогда попал в ДТП, дорожно-транспортное происшествие. And it was авария была. Авария. It was a catastrophe on the road. Ну да, катастрофа тоже была. Нет, я был за рулем машины, и я сбил подростка. I was driving, and I killed a teenager. Вот, и это было страшно. Unfortunately, and it was unexpected for me. Мальчик погиб тогда на дороге. And this teenager died on. Это был тинейджер, он вот был на мотоцикле и выехал покататься на дорогу. He went by motorcycle. И я был за рулем машины, и я сбиваю его. And I was driving, and I knocked. И я в первый раз в жизни на дороге молился за воскрешение мертвого. And being on this road, I was praying for resurrection of this dead boy. Я раньше никогда не молился за воскрешение. Earlier, I never prayed for resurrection dead people. Я слышал, что где-то там, или в Африке, или в Латинской Америке, где-то есть вообще, где-то воскрешаются мертвые, но не думал, что это будет вот так вот, прям вот, ну вот, на моих глазах. Я не думал об этом никогда раньше. I heard that in Latin America and in Africa some people were resurrected. But in my practice, I had no such. Но Бог тот же самый, что в Америке, что в Африке, Он тот же самый и здесь, в России, тот же самый Бог. But you know that God is the same in Latin America, in Africa, in Russia, and so on. И дьявол здесь тот же самый. And the devil is the same. Но дьявол также поражен здесь, как и в Африке он поражен. But devil is damaged here and in Africa.
Потому что кровь Иисуса Христа пролилась за всех нас. Because Jesus' blood was bleeding for everyone. И тот мальчик воскрес из мертвых тогда. And that boy resurrected. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Praise the Lord, praise Jesus. Я был очень благословлен Богом тогда, в тот день. I was very blessed by God that day. Но это было еще не все. But it is not all. Этот мальчик был сильно травмирован, рана была несовместима с жизнью. And this boy had a very big wound. А хотя он воскрес, но он был поломан, травмирован. He was resurrected. But he was very, but he felt very bad. У него сзади голова, как вот раскрылась, кости раскрылись, там как арбуз переспел и трескается. Сзади голова треснула, и там мозги были видны, мозги. His head was open and the brain. Ну извиняюсь за подробности, но. Да, but and we and the brain was seen. Но все было хорошо. But all was good. Потому что через минут 15 всего лишь, когда его, одним словом, погрузили в машину, он был еще с этой травмой. Но когда его минут через 15 из скорой помощи выгружали в больницу уже в госпитале, он был уже совершенно здоров. Все заросло уже за 15 минут. Ну, 10-15 минут. He was put to ambulance, and his wound was opened, and the brain was seen. And when he was brought to hospital, he had no this wound, and all his head was good. Jesus. Врач, когда значит в кабинете следователя в полиции уже. Он говорит, это чертовщина какая-то. Не может быть, невероятно, что. And the doctor, the policeman came, and the doctor said that it is impossible to have this, and maybe it is something from devil. Но это был не devil, это был Jesus Christ. But it was not a devil, it was Jesus Christ. Потому что дьявола не зовут воскресению жизни, а Иисуса Христа зовут воскресению жизни. А дьявола зовут убийца вообще. And, the name of devil is killer. Да, и он есть вор и убийца. He is a killer, stealer. А Иисус воскрешает и исцеляет. And Jesus Christ resurrect and heal. Аллилуйя. Когда мальчика проверяли всего уже в больнице. And they checked out the boy, this boy. Его раздевали догола, проверяли, он был чист, не было ни синяков, ни царапин, ничего абсолютно. And they checked out all his body, and he had no any wound. Врач сказал, хирург, что как будто бы его переодели в чужую одежду по дороге, потому что не может быть. Одежда говорит, что он был с ДТП привезен, а тело чистое, как будто не ломалось никогда вообще. And the doctor was very surprised, because they... Surprise. Their clothes was very, very in bad condition, his clothes. But his body was very good and clear. И когда делали снимки его, то не нашли никаких следов травм. Все заросло бесшовно. Срослось все кости, органы, все. They did x-ray and they could not find any broken bones. All was good. А, и еще в чем было чудо, что этот мальчик, оказывается, лежал у них в хирургии когда-то, раньше, и лежал с переломом. And another miracle, because earlier this boy was in, had a surgery in the same hospital, and they, so they had some x-rays, И тот перелом его зажил хорошо, с первого раза зажил.
And the first broken bone was healed very well. Но врачи говорили, как бы у него тогда не зажило, на кости должен быть след от старого перелома вообще обязательно. And the doctor said that they must see some consequences of former broken. Но не было следов не только от новых переломов, но и от старого перелома не было следа никакого вообще. And when they have this accident, they could see nothing from the former broken bone and this Слава Богу, praise God. Да, praise God. И когда мы ехали обратно уже, and when we returned, я пережил еще одно чудо в тот день. And I had another miracle at the same day. Хотя я думал, и так уже слишком много чудес уже в том деле. But I thought that I had a lot of miracles. Но я пережил еще одно чудо. Я слышал Бога, я слышал голос Божий. But I had another miracle. I heard the voice of God. В моей жизни были моменты, и есть сейчас, как у любого нормального верующего, конечно. And in my life I had this. No, I heard these voices. А когда Бог говорит в мою судьбу? When God says about my life. Через Библию, через Слово Божье. About my life, about my destiny through the Bible. Иногда вдруг мысли приходят. And sometimes we have some thoughts. О которых я сам бы никогда бы не додумался до этого вообще. And it is very amazing because I had no. I could not have such thoughts у вас такое же бывает, by да? myself. And I think that everyone has this. Вот бывает как будто бы голос, но как будто это мысль твоя. And we have some voice and we at the same time we think that it is a thought. У вас же это бывает. And we think that it is my thought. У вас бывает ведь? Do you have this? Yeah. Да. Но в тот день, в 2003 году, but that day, 2003, я слышал своими ушами громкий голос. And I heard very loud voice. Как будто в машине включили громкую музыку. And it was like a loud music in the car. Но любите громкую музыку, нет? Do you like loud music? Обычно черные ребята любят громкую музыку. Usually black people enjoy loud music. Я в Штатах, помню, ездили, летом был в Америке, в США. In summer I went to America. В Калифорнии. United States, in California. USA, yeah. Значит, и мы ехали, допустим, ну, у нас закрыта машина, кондишн работает, все. And we went in the car, and it was closed, the car was closed, the condition and so on. Мы стоим на перекрестке, на светофоре. And we are at the crossing road. И подъехали черные ребята. And some black people came. У них такая громкая музыка в машине была. Хотя у них машина закрыта тоже была. Но у них так громко, что аж даже у меня аж сердце. Вау. Я думаю, бедные их не черные уши. Как они все это слышат вообще, такое громкое, такое все. Думаю, вот это да, думаю, классно. How they can have this. Но я обычно, если в машине, то я включаю так немного, чуть-чуть музыки. Ну да, as for me, as when I'm in a car, I turn on music, but very quiet. А это как будто бы в машине резко включили громкую музыку, и голос говорил ко мне. And at this time, I hear this voice very loud. And when I was in the car. Кстати, жена была со мной, моя. And my wife was with me. Я думаю, она все это слышит тоже. Это нельзя было не услышать, я полагал. I think that she also hears this voice. Но на другой день, когда мы общались с ней об этом, я узнал, что она ничего не слышала. And next day, when we had a talk with my wife, she said that I didn't hear. Только я слышал этот голос. So only I
Хотя я думал, это далеко за машиной слышно. But it was so loud, and I even thought that maybe it, some other people can hear this outside of the car. Я до сих пор под впечатлением, честно говоря. And until now, I have a great impression again. Этот голос меня спросил три раза одно и то же. And this voice asked me for three times. Он сказал мне громко. Он сказал мне громко три раза одно и то же. Он спросил меня. This voice asked me. Он сказал, ты это видел? Did you see this? Я ему ничего не мог ответить. I could answer him nothing. Я только да, Господи, говорю. I only said to him, yes, the Lord, yes, the Lord. Когда третий раз этот голос прозвучал, and this voice was for the third time. Он следом сказал еще кое-что. And he said more. Он сказал, вот так будет и с церковью. And he said that the same will be with church also. И с того времени, когда меня спрашивают, а вы верите в реформацию? And from that time, when people ask me, do you believe in reformation? Я понимаю, что по-человечески невозможно. And in human, I understand that it is impossible. Но невозможно человеком, возможно Богу. But it is impossible for human, but it is possible for God. И тем более, что после того, как это все произошло, этот голос сказал мне, что так будет и с церковью. And this voice said to me that the same will be the church also. То вот этот стих из Писания, он сам собой у меня в голове крутился. Это бы не было голосом уже, это были мои мысли, но это было из Писания. But at that moment, this verse was in my brain. I am the resurrection, да? Resurrection. I am the resurrection and the life. Amen. Amen. Oh, happy day. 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 Oh, счастливый день. Oh, happy day. Прекрасный день. Oh, happy day. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. Хочу спеть благословение на вас сейчас. В книге чисел, в шестой главе. В конце этой главы шестой есть три стиха благословения Ааронова. Благословение Господь. Не самый последний, а вот повыше. Еще. The Lord bless you and keep you all. Да. Бог, да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Я пою это благословение сейчас на еврейском языке. I will sing these blessings in Jewish language. Yeberechech Adonai ve'ishmarecha Yahar Adonai panaveleicha vichunecha Isa Adonai panaveleicha
ויעשה שלום. בשם ישוע, גם משיח, ישוע משיחנו. In the Jesus name. Amen. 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 Hallelujah. You also want to pray for our bishop? Hallelujah. Amen. We just want to say a word of prayer. We are going to talk about spiritual weapons that means producing. We are talking about the Lord. We are speaking about the Lord. Hallelujah. We are talking about the Lord. Let us pray.